Приветствую вас на канале Твой Конфиг. В общем, попал мне в руки вот такой вот имбовый ноутбук Lenovo на обзор. Стоит сей девайс почти 52 тысячи в Ситилинке. В принципе, на геймерский он, как вы видите, не особо смахивает. Ну, такой ноутбук и ноутбук. Достаточно приятный. Два USB порта 3.0. На задней стороне у нас вообще ничего нет. Достаточно должна быть хорошая система охлаждения. Есть разъем Type-C, сетевая карта, питание тут интересное. Чем, собственно, примечателен этот ноутбук? 256 гигабайт, вы подумайте, ну, конечно, то, что типа SSD, это все здорово и классно, но мало по нынешним реалиям, при учете того, что только одна игрушка сейчас будет занимать там порядка 100-150 гигабайт. Но это не беда, потому что производитель позаботился и положил вот такой вот саташный шлейф с разъемом. То есть его подключаешь, и можно сюда SSD диск, либо какой-нибудь там терабайтник. Вот. Называется HDD Upgrade Kit с болтиками, что немаловажно. И по поводу блока питания у него идет внешний блок питания на 135 Вт. Ну да ладно, давайте посмотрим, что нам покажет КПУ-Z. Итак, перейдем к тесту этого ноутбука, а именно начнем с его технических характеристик. Итак, Ryzen 5. Сокет FP6, Ryzen 5 4600H. Короче, поддерживает все современные инструкции. У него 6 ядер, 12 потоков. Кэш у него третьего уровня 4 мегабайта. Материнская плата Lenovo на шине PCI Express 4.0. Оперативная память у него используется 8 гигабайт DDR4 в одноканале, то есть можно поставить вторую еще плашку. Спецификации памяти DDR4 3200 1600 МГц от Kingston они ставят, одноранговая. По графике интегрированная Radeon на 512 мегабайт, ну то есть для офисных задач и прочее, по технологии 7 нанометров Vega. Что в принципе, кстати, для онлайн-игр можно даже использовать ее, если там играть в какие-нибудь танки. Но зачем использовать ее, когда у нас есть GeForce GTX 1650? Он у нас получается 128-битный на новой памяти GDDR6. И памяти у нас 4 гигабайта. Итак, в мультипотоке он у нас набирает 4008 баллов. Как тот же i7 8700K у нас набирает 3700. В однопотоке он у нас, конечно, проигрывает 8700K, набирает 489 баллов, когда 8700K набирает 550 баллов. Но опять же, мы не забываем про то, что энергопотребление этого процессора порядка 45 Вт. Переходим к следующему тесту. Тест кэша и памяти AIDA64. Получается на чтение 22 тысячи. Латентность 73, но хочу напомнить, что это у нас в одноканале. В двухканале, естественно, получится результат побольше, поинтереснее. Cinebench R23, не стал брать 20, 15, это все старые, и смысла нету уже мультитест процессора. Итак, как вы видите, в мультипотоке 8410 баллов. И это получается очень немножко он не дотянул до Ryzen 7 1700X, 8-ядерный 16-поточный. И переходим к следующему тесту. Следующий тест это у нас Furmark. Мы видим с вами, прошло уже 4 минуты. Внизу график, это мы видим GeForce GTX 1650. Никаких скачков нет. Температура 63 градуса, держится довольно-таки хорошо. Верхний график мы видим, это у нас Vega от Radeon Graphics, да. То есть здесь у нас тоже линия прямая, 58 градусов, выше она не поднималась. То есть система охлаждения в этом ноутбуке работает очень эффективно. При этом не громко, он, знаете, так приятно шипит. Итак, перейдем к заключительному тесту. Это тест у нас в этом, так скажем, мнение-обзоре, это у нас будет игра Red Dead Redemption 2. Как вы видите, объем оперативной памяти не удовлетворяет минимальные системные требования. То есть этой игрушке по-хорошему надо 16 гигабайт оперативной памяти. Кстати, для тех, у кого
паранойя. Здесь есть вот шторка, которая закрывает веб-камеру, чтобы, ну, за вами там никто не шпионил, если вы так думаете. Хотя в большинстве случаев обычные рядовые люди не представляют абсолютно никакой ценности для злоумышленников, поэтому в этом случае вы можете сэкономить на лейкопластыре либо изоленты. Итак, настройки следующие. Разрешение 1920 на 1080, вертикальная синхронизация отключена. Памяти используется из 4 гигабайт 3300, анизотропку я поставлю x8, остальное все поставлю на средне-высокие. Ну, в общем-то, вы все видите. Итак, переходим к тесту производительности. Кстати, по качеству IPS экрана, то есть битых пикселей я не заметил, пишут на форумах, что очень часто такое встречается, как битые пиксели. В нашем случае повезло, здесь этого нет. Тоненькие рамочки вот здесь с боков. Чего-то критичного не увидел. Картинка очень сочная, яркая. Добавите еще 8 гигабайт оперативной памяти, а лучше, конечно, 16. Оперативки, как вы знаете, много не бывает, она всегда пригодится. Итак, результаты теста. Минимальная частота 27 кадров, максимальная 65 и средняя 41. То есть, в принципе, если вы собираетесь играть не в мультиплеер, а на прохождение, то консольных 30 кадров у вас стабильно будет во всем. Но это при учете высоких настроек графики. То есть, если вы сбалансируете там на средний высокий, у вас будет значительно больше. Хотелось бы добавить, что у этого ноутбука при установке фирменного программного обеспечения Lenovo появляется такая функция, как быстрый заряд, то есть ваш ноутбук будет заряжаться очень быстро. Рекомендую ли я его к покупке или нет? Однозначно рекомендую. Если вы сможете найти его по цене в меньше, чем 50 тысяч рублей, то это прям вообще имбовая пушка. Так как если пересчитать стоимость комплектующих, которая стоит в этом ноутбуке на стационарный компьютер, то мы получаем сумму приблизительно 55 тысяч за системный блок. Без учета монитора, там, клавиатуры, мышки и всякой вот этой вот мелочевки. Если вам понравился обзор, ставьте лайк, не понравился дизлайк, пишите комментарии, что вы думаете. Мне лично он понравился, зашел. Я, если кто-то будет спрашивать и интересоваться, буду рекомендовать его к покупке. Всем спасибо, не болейте, всем пока.